Когда прильну, бывало, к маме, глотая слезы неудач, она осушит их губами и скажет ласково: «Не плачь, не плачь, сынок, себе дороже. Вот скоро вырастешь, поймешь, слезами горя не поможешь, слезами горя не уймешь. Те годы смыло, как водою, я все реже в них гляжу, но и теперь с любой бедою опять я к маме прихожу».